шприца, сахар, мука. А Вот. ты мастик даешь? Естественно. А когда остывает, Третий режим. Нормальный. Как только вот его заливаешь сметаной в холодильник, все, капец. Ну вкус бесподобный просто. Просто Ну, я знаю, бесподобный. что Санчо он по-другому делает. Он же... А я делаю так. Его так санчить до хрена в интернете. А как я его делаю такого. Марля, посмотри, как у нас горит. Посмотри скорее. Ты бисквит рвешь. Ругайся, Марля, ругайся. А между ними Не хочешь? банан, ананас, горит. Да. Вот я давно же не делала. А я вот именно вот подложка.